Друзья мои, привет! Я опять выбрался на природу в надежде, что будет немножко получше. Но, как видите, снег еще лежит, и его довольно много. Вот я здесь походил, вот следы видно, местами даже. Вот так вот похожу. Вот здесь по щиколотку, вот там по колено дальше. Вот я походил, дров насобирал, но это тоже дровами не назовешь. Прошелся вон по тем местам. Здесь свернул и по прогалинам, по земле прошел. Немножко ноги отдохнули. А то я реально устал просто по сугробам ходить. Короче, сейчас привал. Приготовлю покушать. Сейчас дрова прогорят. Покушаю и, наверное, буду выбираться. Снега еще кругом. Вот, был случай, я не помню, рассказывал, нет. Пробирался, здесь недалеко. И попал в перемет. Там дороги яма, ее занесло еще и сверху. И, короче, я провалился. А уже весной дело было. И провалился так, вот по грудь. И меня все дальше и дальше так засасывают. Я перепугался, у меня паника началась. Но, берцу уже засосало в грязь. Но как-то все-таки здравый смысл восторжествовал. Я сообразил, у меня же лопата в рюкзаке. И я, короче, кое-как лопату вытащил, обкопался, вылез. И вот лежу еще на снегу и думаю, ну месяца полтора меня здесь никто еще бы не нашел, если я там остался. Вот такие бывают истории. Кстати, лайфхак. Опа. Лайфхак. Вот штатив на шнурке. Чтоб куртка не болталась, я из нее сделал вешалку. Прикольно. А чтобы не уколоть, рукава завязал. Может, кому пригодится. А то она туда-сюда, ее то ветром удувает, то еще что-то. Ну ладушки, сейчас будем готовить. Я это все поснимаю. Дрова сырые, долго горят. Ну что же, начнем, пожалуй. Я дома приготовил заранее картошечку. Сейчас мы ее вот так, наверное. Порежем. Я думаю, мне хватит. Я вторую не буду резать. Так. И лучок. И лучок. Вот так вот, крупненько. Теперь берем мы, ребята, с вами фольгу, складываем вдвое. Так, надеюсь, видно. Хорошо. Складываем вдвое, я уже приготовил. И вот таким вот образом выкладываем сюда. Так, ну и лучок, соответственно. Прямо такими крупными кусками. Вот так вот. Будет хорошо. И вкусно, надеюсь. Затем
затем мы берем с вами, что тут у нас, помидорка. Помидорка, это хорошо. Так, что тут? Ну сало. Сало немножко, буквально для вкуса и для того, чтобы оно дало сачок такой, жирок. Вот. Чтоб ни масла туда, ничего не бросать. Вот так прямо кусочками напластаем. Так, и туда же пойдет. Вот так вот, отлично. Сало поравномернее. Что у нас тут еще? Ну давайте с помидоркой разделаемся. Так, эту я так оставлю пожевать. Все так, крупно, без понтов. Вот так напластаем и уложим. Тут не важно, что сверху, что снизу. Важно, что это есть, и это будет все перемешано. И чтобы не мудрить, я заскочил в магазин и купил сардельку. Почти готовы. Давайте-ка догоняйте. Так, и сарделину берем. Вот так вот ее пластаем. Ну, можно даже и вдвое порезать. Вот такая чуча-муча получается. Чисто снежком. Чисто мужской такой обед. Теперь главное. Вот так, это сахар у нас. Это что? О, это специи, ребята. Здесь что только нет, я перемешал. Всякие, присякие. Жалеть не будем. Вот так вот от души. Еще можно немножко. О! Это были специи, а теперь у нас соль пойдет. И посолим. Тоже так, от души. Хорошо. Так, и где-то была еще чесночинка у меня заготовлена тут. Мы ее сейчас попластаем. Отлично. И вот так вот тоже равномерненько. Чесночок у нас пошел. Теперь прямо так вот руками немножко перемешиваем, чтобы соль равномерно была и все остальное. Ну, а теперь как-то надо завернуть. Я думаю, что как-нибудь вот так.
Шаурма. Так вот. Все плотненько. Вот такая у нас получилась штука, друзья мои. Далее. Далее мы берем палочку, раздвигаем наши угольки. Выкладываем. Вот так. И снова уголечками закладываем. Со всех сторон аккуратненько. Так, и сверху положим. И пусть все это дело там прекрасно томится. Ну пока все. Вот видите, за пару минут буквально приготовил что-то подобное блюду. А на природе все хорошо идет. На свежем воздухе, тем более нагулялся уже. Находился. Ну все. Сейчас еще подброшу уголька. И думаю, что все будет ништяк. Так, ну что же, друзья мои. Поднялся сильный ветер. Но это нам не помеха. Посмотрим, что получилось. Я вот не знаю, что по времени. Но минут 15 это все дело у меня простояло. Давайте посмотрим, что там могло у нас получиться и что получилось. Гранишек подкину, сейчас еще заварю чай перед дорогой. Ну что, смотрим. Надеюсь, вам видно. Что у нас тут? Так, смотрим, картошечка. Ну, чуть-чуть сыровато. Прямо чуть-чуть. Так-то ничего, нормально все. Вот прямо минутки 2 бы еще, ну да бог с ним. Пойдет и так. Ну что, перекусываем? Я уж вас травить не буду, поем. Потом на прощание включусь. Ветер холодный, так-то тепло, хорошо. Ветер холодный, наверное, и камеру задувает. Ну еще, немножко осталось, скоро все растает. И мы с вами пойдем. Ну уже не сюда, я хочу в дальние леса сходить, километров 15. Там за зиму присмотрел несколько мест по картам. Можно будет что-то поискать. Можно будет просто в поход сходить и с ночевкой. Кстати, спрашивали по поводу экипировки. Что я с собой беру? Ну как снаряжение.
Я отдельно видео запишу, потому что уже не раз спрашивал. Я отдельный видосик запилю. Все расскажу, что брать в такие маленькие походы, что брать, что я беру, во всяком случае. В дальние походы и с ночевкой. Вот, расскажу об этом. Ну и еще какие-то вопросы. Вот я так сразу не буду отвечать. Я немножко коплю их. А потом как-нибудь сядем и отвечу. Потому что многие ребята и молодые пишут, спрашивают про то, про все. И надо же отвечать емко, а не так вот в двух словах. Поэтому следующий видосик я сделаю про снарягу, про снаряжение. Ну, а потом уже как более-менее снег сойдет, мы с вами попутешествуем и там поговорим. Я напишу, кстати, когда я соберусь на дальняк. Я напишу заранее. Может, будут желающие, так мы с вами вместе рванем. Ну а пока пойду порубаю. Давайте, всем привет, всем пока. Может, еще включусь. Пока-пока. Ну что ж, братья и сестры, все-таки я решил срезать, потому что сегодня реально устал. Хотел через те леса, вот, ну как шел, 10 километра 2,5, наверное, пройти, вот сады обойти. Вот до них дошел уже. И там дальше по дороге. Ну я уже просто не осилю. Очень тяжело. Снега еще, смотрите. Просто дофига, но это еще немного. Вот. Решил срезать. Сейчас минут через 15 уже буду на остановке. Вот. И домой. Надеюсь, вам понравилось, как мы сегодня с вами погуляли. И это не последний раз, если боги позволят. Но уже когда снег сойдет. Больше я выходить по весне не буду. Ну, бляха-муха, не 20 лет. Чувствуется тяжеловато. Так. Ну все, практически дошел. Ворона, привет! Ей по барабану.